Как грибы с ягодами воевали. Лето всего в лесу много, а больше всего ягод. Ходят люди по лесу, ягоды собирают, поют. Гриб бородовит под дубочком, сидя, надува... надувается из-под земли выбирает, потому что очень на ягоды сердится. И броз чит гриб, бородовик. Ишь, сколько их уродило. А когда-то же был и нам, и грибам. Честь и почет. А теперь в нашу сторону Никто и не смотрит. И затеял гриб-бородовик войну с ягодами. Эй, черношки! сказал гриб-бородовик. Идем на войну! Мы не можем, у нас ножек нету. Ха -ха. Эй, сыроежки, идем на войну! Мы не можем, у нас корешки коротенькие. Куда нам на войну? Рассердился гриб-бродовик и как крикнул Эй, грузди, братья, идем на войну. Мы, грузди, братья дружные, идем с тобой на войну. Ох, быть беде, подумали бедные ягоды. И пошли грибы с войной на ягоды. Но в это время тетя Маша вышла с большой корзиной в лес. Ого, сколько грибов! Надо собрать! Другие. Так до полных краев забилась корзина грибами. И с тех пор грибы на ягоды не шли с войной.